Все преграды, все обстоятельства на твоем пути – ничто по сравнению с тем, насколько сильно ты этого хочешь. Каждый день ты работаешь над собой. Каждый день ты становишься лучше. Каждый день ты становишься ближе к своей цели. Ты не слушаешь тех, кто говорит, будто ты не можешь. Ты не пытаешься им что-то доказать. Ты просто делаешь. Ты просто делаешь то, что должен делать. Ты делаешь это для себя, и ты делаешь это